Сон 7 марта 2023 года. Снилось, что находился как бы в ночном лесу, и видел перед собой очень узкую, но прямую тропинку, по которой мне нужно было пройти. При этом я понимал, что по ней нужно было идти очень быстро, так как в лесу могли водиться дикие звери. Когда я уже двигался по этой тропинке, мне как бы наперерез шла какая-то девушка, и в какой-то момент наши пути пересеклись. Я точно не помню, о чем мы с ней говорили, но помню, что после нашего разговора она пошла дальше в том же направлении, по которому шла, а я продолжил свое движение по той тропинке.